Какую профессию приобрести и где применять полученные знания? Наверное, эти вопросы становятся наиболее важными для выпускников школ и студентов. Для того, чтобы сделать верный выбор, нужно владеть не только информацией о ситуации на рынке труда, но и четко осознавать собственные стремления и склонности. Алданский политехникум является главной и единственной кузницей промышленных кадров района. На предприятиях выпускники остаются востребованными. В то же время преподаватели ведут обширную профориентационную работу со школьниками, готовя таким образом студентов на перспективу. Осенью в политехникуме в рамках федерального профориентационного проекта «Билет в будущее» состоялся форум. В течение нескольких дней старшеклассники осваивали различные профессиональные навыки на площадках по 6 компетенциям. Мы в очередной раз участвуем в федеральной программе «Билет в будущее». Программа рассчитана на то, чтобы ребята могли возможность определиться с выбором будущей своей профессии и специальности. В проекте «Билет в будущее» политехникум участвуют давно, и школьникам регулярно предоставляется возможность подробно узнать о специальностях, которые они могут получить в Алданской кузнице кадров. В этот раз встреча со старшеклассниками прошла в новом формате. Особенность этого года заключается в том, что по программе на каждого посетителя отводится 90 минут, и за этот промежуток времени, в зависимости от того, какую компетенцию ребенок выбрал, он именно 90 минут выполняет задания с помощью мастеров, с помощью лаборантов, конкретно по выбранному направлению. В лаборатории химического анализа юные исследователи сохраняли сосредоточенность. Задача была поставлена нелегкая. Впрочем, у старшеклассников особых затруднений она не вызвала. Химией и биологией ребята занимаются серьезно, поскольку с этими сферами планируют связать жизнь. Мы приехали в техникум на лабораторный анализ. Мы смешивали марганцовку и гидроксид. Артем, с какой сферой планируешь связать? Селекция, выведение новых видов растений. На площадке по компетенции лабораторный и химический анализ ребята ознакомились с основами техники химического анализа. Школьники отметили, что труд лаборанта отнюдь непрост. Требующая обширных специальных знаний и длительной концентрации внимания работа проводится преимущественно на ногах, а затратить на нее порой приходится не один час. Мы, собственно, покажем им основы техники химического анализа. То есть, самое, так сказать, простое, что можно... Это работа с пипетками, работа с бюлетками и, так сказать, кислотно-основное титрование. Обучение на форуме «Билет в будущее» не ограничивалось теоретической частью. Школьники попробовали сделать то, что под силу настоящим профессионалам. Преподаватели отметили, что год от года интерес у ребят к естественным наукам растет. Да, в последнее время, вы знаете, в общем-то, группы набираются не полностью даже с перебором, можно сказать. И причем, что интересно, за последние наборы все больше и больше юношей присутствует. В электромеханической мастерской ребятам предстояло собрать схему для управления освещением в комнате и подключить ее. Для начала розетку нужно было закрепить на плоскости. К слову, навыками работы с инструментами юные электрики владеют весьма неплохо. Девятиклассник Кирилл Чистяков в будущем видит себя геодезистом, и на форуме он решил попробовать силы в компетенции геопространственные технологии. В просторном кабинете условия оказались максимально приближены к полевым. Школьникам необходимо было разметить координаты, по которым в перспективе будет заложен фундамент здания. Интересно. Думаю связать с геодезией. Пошел сюда, чтобы узнать, что это такое. Они проектируют фундамент пятиэтажного дома, проектируют в программе Кредо сначала на компьютерах, потом переносят этот фундамент непосредственно на поле, производят разбивку 25 точек. Чтобы точки были нанесены на плоскость правильно, требуется особенная сноровка. Впрочем, выполнение задания по стандартам WorldSkills оказалось школьникам вполне по силам. Погружаясь в премудрости геопространственных технологий, ребята попробовали работать с тахеометром и вешкой. Оборудование, оно отечественное, программное обеспечение отечественное. У нас все на доступном, понятном языке. В данном случае даже нужно знать не столько геодезические навыки, нужно иметь навыки работы с компьютером. Ребята у нас, школьники, первый раз пришли, вполне себе удачно работают. У нас наши геодезисты техникумские не всегда так удачно делают, конечно.
приходные и расходные ордера, договоры и составление отчетности в документообороте отдельно взятой организации разобраться непросто. Компетенция «бухгалтерский учет» вызвала заинтересованность у большого количества алданских школьников. Очень даже. Интересно рассказывали, интересно показывали. Наряду с секретами профессии бухгалтера старшеклассники также узнали о современных формах итоговой аттестации. Преподаватели рассказали юношам и девушкам о сути демонстрационного экзамена. По мнению лекторов, неизвестная форма проверки знаний старшеклассников не обескуражила и не напугала, а напротив, заинтересовала. Рассказывала, как проходит демо-экзамен. То есть сейчас все специальности проходят демо-экзамен. Ну, это как выпускная работа, как допуск к защите диплома. И как это проходит, что это все выполняют они все задания на 1С бухгалтерия, без компьютеров им не обойтись. В течение недели в главной кузнице кадров района побывали более 100 школьников из Алдана, Тамота и Ленинского. Форум завершился, но профориентационная работа продолжится. С этого учебного года со специальностями политехникума могут ознакомиться не только старшеклассники, но и их младшие товарищи. С этого года программа рассчитана не только на старшие классы. В целом она охватывает теперь ребят с 6 по 11 класс. И в принципе получается каждый год, да, регистрируйся и подтверждаешь, что ты будешь участвовать, а это делается только с родителями. И у родителей есть возможность понять, к чему стремление у ребенка. И ребенку есть возможность попробовать несколько компетенций, вот, и понять, что же ему охота в этой жизни. Совсем скоро школьникам предстоит решать, с какой сферой они свяжут свою жизнь. Многие юноши и девушки всерьез задумываются об этом уже сейчас, и погружение в специальности стало для них полезным. Если старшеклассники выбирают направления и факультеты, где хотели бы продолжить образование, то без 5 минут специалисты рассматривают потенциальные варианты трудоустройства, которые позволят им максимально эффективно применять профессиональные навыки на практике. Так к профессии приобщились будущие мастера по техническому обслуживанию и ремонту автомобилей. Ребята побывали на экскурсии на месторождении рябиновом компании «Селегдар», где подробно ознакомились с процессом золотодобычи и с применяемыми в нем технологиями. Экскурсия началась с посещения карьера, откуда руда вывозится для переработки к промышленному использованию. Процесс сопровождается урчанием моторов и грохотом камней. Сотрудники отметили, что производство, при котором удается добыть 1 грамм золота из тонны руды, является прибыльным. А сколько примерно в среднем золота добывают за смену? Ну, в среднем у нас по плану на сутки где-то около 8 килограмм. После посещения карьера ребята смогли рассмотреть конвейеры в деталях. В авторемонтной мастерской гости получили представление о большегрузном транспорте, который сегодня используется в тяжелой промышленности. В цехе осуществляется ремонт автомобилей, а также производятся запчасти для оборудования. Стоит отметить, что в Селегдар многие обучающиеся техникума направляются для прохождения практики, а позднее, получив дипломы, приходят в компанию работать. В Селегдаре можно работать, там, как сказать, условия нормальные, можно работать вахтовым методом. По трудоустройству молодых специалистов мы сейчас начинаем работу заранее. Уже с мая месяца по выпускникам, которые у нас на территории Алданского района, мы начинаем отрабатывать. И у нас уже стала традиционная ярмарка совместно с Алданским политехникумом по приглашению работодателей для трудоустройства молодых специалистов. Также мы сейчас очень активно работаем по программе «Стажировка молодых специалистов в промышленные предприятия района». В ходе экскурсии студенты побывали на золотоизвлекательной фабрике Рябинового. 4-этажное здание включает в себя множество объектов, сооружений и технологических узлов. В добывающей отрасли Якутии мельничный комплекс с такими характеристиками является уникальным. Ребята побывали в цехах, отделениях и помещениях, где располагаются вспомогательные службы. А в диспетчерской гости увидели весь процесс добычи на экранах. Вся фабрика как на ладони. То есть руда с карьера пришла, вот она. На склад временного хранения положили, отсюда через дробилку прошла, вот конус дробленой руды. Затем проходит на измельчение в мельнице, где мы смотрели, видели, наверное, да?
отсюда более подробно. Вот здесь мы были. Все. В освоении рабочих профессий связь теоретического обучения с практическим чрезвычайно важна, и экскурсии на производство организуются регулярно. Такие выезды дают студентам возможность глубже познать суть изучаемой профессии. Помимо пользы чисто практической, ребята получают массу впечатлений. Конечно, наша цель, чтобы у студентов была дуальная модель обучения. Это значит, все, что они изучали на теории, они должны на практике все это видеть. Да? Сегодня они, видя все это на практике, конечно, я думаю, что с завтрашнего дня они хорошо напишут и курсовые, и на занятиях они будут все знать, потому что здесь они наяву все видели. Побывал сегодня в Селигдаре, понравилось то, что очень много техники, объяснили, как все работает и какие бывают грейдера, как на них работать, и объяснили, как ведется в Селигдаре работа. Технологии в золотодобыче развиваются стремительно, и студентам, которые придут на работу через год-два, очень полезно бывать на производстве. Сотрудники горнодобывающего комплекса, выступавшие в качестве экскурсоводов, отметили живой интерес будущих специалистов, своих потенциальных коллег. Студенты получили именно практические знания в виде конкретных технологий, конкретного оборудования, людей, которые работают на местах. Это ценная вещь, и на каждом предприятии это по-своему видно, и, соответственно, получают разный опыт, имея выбор, они потом определяют свои дальнейшие какие-то направления, свою жизнь, свой выбор профессии, это несомненно. Ну а для нас это, конечно, понимание сегодняшнего студента, молодого кандидата в нашу работу, на наши объекты. Мы видим, кто они, как они смотрят. Делать выбор не просто всегда. Чтобы он был верным, решение должно приниматься на основе объективных знаний. Эту базу школьникам и студентам наставники стремятся дать заблаговременно.